Привет! Первое включение в этом году. Наконец-то время выбрал сходить в лес. Погода сегодня хорошая, -3 всего. Красота какая. Елочки, снег. Иду на новое место, где бывал в прошлые разы, но только через дорогу и чуть дальше. Не знаю, что здесь есть вообще. Пока что там, где вот елки, что-то совсем непролазное, не пройти. Снег глубокий, иду по какому-то, по какой-то траншеи. По снегу тяжело идти. К тому же я в обычных ботинках. Ладно, ненадолго погуляю. Взял водички, чая согреть, если получится найти место нормальное. И сальца взял чуть-чуть, но пока сытый. Газопровод. Фу, блин. След от чего-то, квадроцикла. Но он идет вдоль дороги, вдоль трассы. Мне нужно дальше, глубже в лес. Вот какую тень я оставляю. Новогодние праздники, сам Новый год прошел тихо, спокойно, без происшествий. Встречали Новый год дома с друзьями. Тихо посидели. Часа в 2 спать легли. Нормально. Поездили также по друзьям. Вчера с дочкой съездили на горке покататься. На санях покатались с Дедом Морозом. Счастье, полные штаны. Фу. Вот такая полянка небольшая. Но мне надо дальше идти. Не знаю куда. Куда-нибудь выйду. Фу. По снегу тяжело идти. Ладно, пока выключаюсь. Найду хорошее местечко. Или что-нибудь интересное. Включусь. Вот на какое местечко наткнулся. Молодняк растет, елочки. Раньше, наверное, карьер был какой-то песочный или глиняный. Где-нибудь здесь, наверное, и обоснуюсь. Время 20 минут 3-го. Солнце уже клонится. К горизонту. Ну и следы чьи-то. Чьи-то следы. Непонятно, заячьи, может быть. Какие-то странные. Или белка ли бегала. Для белки что-то сильно крупно.
У нас следы и особо как будто никуда не уходят. Под деревьями вон тоже. Красивое местечко. Ой. Снег проваливаюсь чуть ли не по пояс. А вот еще следы. Или может быть это птичьи, сорока какая или ворона. Трассу слышно, далеко отходить не стал. Может с километр, может и того меньше. Идти очень тяжело. Так. По пути дров я особо не видел. Но вот только валяются деревья. Может быть они и сырые. Ну попробую. Где-нибудь здесь вот и расположусь. Ну что, пробуем разжечь огонь огнивом. Я уже разделся. Жалковато наколол таких маленьких колышков магния. Посочу. Вот я сомневаюсь, что сухие дрова, но что-то опять мне не везет с дровами. Так. Так, с первого раза. Родная, загорайся. Ну, вроде помаленьку разгорается, но не знаю, все так плохо. Искать куда-то, ходить далеко, сухие стоячие деревья не хочется, потому что по снегу шагать тяжело, особенно в таких ботинках. Ну, помаленьку вроде занимается, хотя фиг его знает. Может, сейчас занимается, а потом потухнет и все. Ладно, жду дальше. Не стал я ничего готовить. Просто посидел у небольшого костерка. Он уже догорает. Полюбовался природой. Есть совсем неохота. Вон закат. Прошло больше часа, час 20 где-то. Как я пришел сюда. Красиво. Немножко смущает шум дороги. Но дальше идти неудобно в этих ботинках. Снег попадает, холодно. Опять прибедняюсь. Сейчас буду тушить костерок, собираться. Даже чая не стал греть. Не хочется. Просто посидел. После всей этой новогодней суеты, обжираловки и возлияний алкогольных, как хорошо выйти на природу, в лесок. Пусть и недалеко, но уже чувствуешь природу. Воздух посвежее, снег побелее. И все покрасивее. Начинаю немножко замерзать,
хоть и 3-4 градуса минусом. Ноги начинают подмерзать. Так я не могу найти нормальную обувь. Все как-то не до этого. Ах. Ладно, буду собираться. Пришел я вон оттуда, вон вот так вот кругом. Пойду назад, вон в том направлении. Ладно, пока собираюсь. Ну что, в обратный путь. Какая-то короткая и неинтересная мне сегодня вылазка получилась. Давно-давно не был в лесу. По причине то занятости, то морозов, то еще чего-то. Вот решил выбраться, и опять не очень-то я доволен. Хотя погулял я хорошо. Посидел у костерка хорошо. Но понял еще одну вещь, что без топора в лесу не то что нечего делать, но менее удобно, чем с ним. Нож мой из Ворсмы, русский нож Вихрь, мне пришлось им побатонить, поколоть дрова. И вот здесь вот, как показать бы, короче, рукоятка немножко треснула между слоев бересты. Вообще ничего страшного. Можно вот здесь вот винт подтянуть. Можно немножко ослабить его клеем, туда залить. Я, наверное, так и сделаю. Топор хотел взять в багажнике. Искал. В багажнике у меня хлама всякого. Искал топор и не нашел почему-то. Где он может быть, ума не приложу. А топор-то вещь хорошая. Вот какие красавицы в снегу стоят. Еловый лес. Зимой это что-то. Такие шапки. Иду по дороге от квадроциклов. Здесь недалеко базы отдыха. В той стороне. Блин, шапка упала прямо за шиворот. Шапка снега, я имею в виду. Бодрит. Вон в ту сторону озеро Андреевское. Блин, все отвлекаюсь. Красиво, а как? Блин, это даже сфотографировать надо. Фотография, не выходя из видео. Блин, вообще офигеть, как красиво. Арка такая. Так вот, там база отдыха на озере. Ну и всевозможные прокаты снегоходов, квадроциклов и тому подобное. Еще попробовал, как вы видели, разжечь огнивом. Огниво нормальное, разжечь им вполне можно. Даже без особой растопки. Конечно, хорошо, когда есть береста или еще что-то. Но магния немножко наскреб. Чиркнул. Вот мои следы. Я шел в ту сторону. Возвращаюсь по ним же, чтобы не плутать. Магния наскреб. Чиркнул. И все вспыхнуло. Вопрос другой, что опять лень мне было дрова нормальные заготавливать. Если так походить,
нормально по лесу посмотреть стоячее сухое дерево и уже его напилить на чурочки, наколоть, щепочки маленькие сделать и получинки. И нормально было бы. А я опять какую-то старое дерево понапилил, понастрогал. Оно погорело немножко. Немножко помучился. Чтобы развести костер. Ну ничего страшного. Посидел немножко у костерка. Он, конечно, то загорится, то потухнет. Фух. Сейчас мне нужно искать топор где-то. Где он у меня дома? Я его вроде не уносил. Багажник полностью перебирать. Фух. Блин, вот так по снегу ходить, так это совсем не очень. Вон уже дорога. За деревом машина моя стоит. Ну все, друзья. Такая вот прогулочка по лесу. Ходите в лес, общайтесь с природой. Поосторожней с возливаниями на праздники. Я лично отдыхаю до 12-го. 12-го только на работу. Надеюсь, что еще раз удастся сходить. Ну все, всем пока. До встречи.